Так, почти закончил я кухню. Вот там, где внизу ниша, я думал, как мини-барная стойка, но отказался от этой идеи. Не совсем удобно. Вот где видавший виды монтажный ящик мой, как раз 50 сантиметров получается, встанет духовой шкаф. Там еще надо поставить индукционную печку. Туда сверху куплю микроволновку. Ну, там специи, удобно все. Ну, для ножичков, да, рейлинг, подставка. Здесь традиционно для посуды. Ну, я только заселился, у меня толком еще ничего посуды нет. Все покупаю. Вот, обеденный стол. Хороший такой обеденный стол. Вот. Да, еще куча места тут остается в кухонной зоне этой студии моей.